Здравствуйте, друзья! Сегодня я расскажу про универсальное и неприхотливое растение, с помощью которого можно решить сразу несколько задач на садовом участке. И не только. Его яркое обильное цветение сложно описать словами. К сожалению, фото и видео не способны передать всю его красоту. Это зрелище лучше видеть вживую. Речь пойдет про декоративный кустарник боярышник. Один из самых эффектных его сортов – это боярышник Пауль Скарлетт. Данный сорт был награжден за садовые заслуги сертификатом первого класса и наградой Garden Merit в 2002 году. В чем же его заслуги? В первую очередь в неприхотливости, выносливости, пластичности и высоких декоративных качествах. Данное растение по желанию можно формировать кустом или невысоким деревом. На сегодняшний день боярышник Пауль Скарлетт остается самым популярным сортом в декоративном садоводстве. Его темно-зеленые и довольно крупные листья распускаются уже ранней весной, а в мае-июне крона покрывается многочисленными соцветиями в виде пышных зонтиков. Яркие махровые малиново-красные цветки плотно прилегают друг к другу, образуя эффектные цветочные гирлянды. Роскошные соцветия образуются чуть ли не по всей длине ветвей. В пик цветения взрослые кусты похожи на огромное облако всевозможных карминных оттенков. В отличие от других видов и декоративных сортов, которых на сегодняшний день выведено немало, этот боярышник завораживает красотой своих махровых цветов. Каждый цветок в диаметре до 3,5 см и состоит из большого количества плотно набитых бархатных лепестков. Это делает цветение данного сорта незабываемым. Боярышник – это не только красивое, но и очень полезное растение. Лечебными свойствами обладают его плоды, цветы и все части кустарника. Он популярный не только в народной, но и в официальной медицине. Список его полезных свойств настолько объемный, что нет смысла все перечислять. Если сказать вкратце, боярышник – это отличное, растительное и недорогое средство для улучшения кровоснабжения всего организма, в том числе и головного мозга. Он очень полезен для больных с сахарным диабетом и страдающим гипертензией, высоким артериальным давлением. Выявлено также его позитивное влияние на повышение иммунитета, снижение уровня холестерина в крови и многие другие целебные свойства. Плоды также применяют в кулинарии. Из ягод, по виду напоминающих мелкие яблочки, готовят соки и наливки, джемы, вкусный мармелад и даже фруктовую добавку к пекарской муке. Хотя многих садоводов больше привлекают его декоративные качества, в чем он действительно преуспел. Боярышник является самоплодным, но для более обильного урожая лучше посадить рядом несколько растений для перекрестного опыления. Если вам важнее плоды, нежели декоративные качества и эффектное цветение, обратите внимание на плодовые и крупноплодные сорта. Кстати, большая просьба к садоводам: поделитесь, пожалуйста, своим опытом в комментариях. Выращиваете ли вы декоративный боярышник и приносит ли он плоды? Не забывайте также подписываться на наш канал и нажимать на функцию колокольчик, чтобы не пропускать наши новые видео. Стоит отметить, что боярышник – это хороший медонос. Кроме всего, это растение долгожитель. Оно может расти до 150 лет. Посадив такую красоту на своем участке, будьте уверены, что ею смогут любоваться не только ваши внуки, но и правнуки. К тому же из кустов боярышника получается очень красивая живая изгородь. Это один из простых и часто используемых приемов в ландшафтном дизайне, который применяют в европейских садах. У большинства видов на побегах имеются шипы длиной до 2,5 см. Согласитесь, что через такую изгородь не захочется проникать ни людям, ни животным. Тем более, что при частой стрижке крона кустарника становится очень плотной. Чтобы сформировать такой непролазный забор, саженцы лучше высаживать на небольшом расстоянии друг от друга, примерно около 50 см. К тому же стрижку проводят уже с раннего возраста. Также стоит отметить, что боярышник относится к растениям со средней скоростью роста. Годовой прирост побегов составляет около 20 см. Если крону не корректировать стрижкой, боярышник может достичь высоту более 5 метров. Этот кустарник легко украсит ваш сад и не создаст вам никаких проблем по уходу. Даже самые высокодекоративные сорта, в том числе и сорт Пауль Скарлетт, крайне неприхотливые.
Однако, если вы рассчитываете на обильное цветение или плодоношение, саженцы изначально нужно правильно посадить. Для хорошего урожая растения высаживают в рыхлый и плодородный грунт, хотя боярышнику подойдут суглинки и даже супесчаные почвы. Для обилия цветов лучшее место расположения – это открытое солнце. Но стоит отметить, что эти растения считаются выносливыми к самым разным неблагоприятным условиям – ветрам и загазованности воздуха. Если перед вами стоит цель создать живую изгородь, то саженцы можно высаживать даже в тенистых местах. К тому же эти растения достаточно засухоустойчивые. А вот по реакции почвы у боярышника имеются свои предпочтения. Он не любит кислые составы и предпочитает нейтральный либо слабощелочной грунт. Также молодые саженцы вам потребуется своевременно поливать, пока они не нарастят хорошо развитую корневую систему. Большинство видов этого кустарника достаточно зимостойкие и не требуют специального укрытия на зиму. Но молодые растения высокодекоративных сортов в садах с суровым климатом лучше на зиму укрывать. В общем, с выращиванием боярышника вполне справятся даже неопытные садоводы. А если вам захочется его размножить, используйте вегетативные методы. Это черенкование и укоренение нижних веток пришпиливанием к земле. Семена боярышника для прорастания потребуют длительной стратификации, и данный метод не всегда дает хорошие результаты. Чтобы ускорить процесс, многие прибегают к скарификации, то есть повреждению плотной оболочки семян, путем ее процарапывания. Все это довольно трудоемко и не гарантирует положительный результат. Считается, что проще посеять под зиму, сразу в открытый грунт, именно недозревшие семена. Боярышник будет отлично смотреться в саду, отдельно посаженным или в живой изгороди. Благодаря его безупречным декоративным качествам, полезным свойствам и простоте в уходе, эти кустарники стали часто использовать для быстрого озеленения городских парков и частных садов. Красивый и неприхотливый боярышник заслуживает того, чтобы стать одним из ярких украшений любого участка. А если вам это видео было полезным, не забудьте, пожалуйста, поставить свой лайк, и до новых встреч на нашем канале.